Сегодня мы будем поджигать 3 коробка спичек. Здравствуйте. Забыл чуть не поздороваться. Вот. Я тут Олег, и со мной мой друг Данил. Вот Данил, если вы его не видите. А, вот вы его видите. Вы меня видите. Ну и тут я, если вы меня видите. Вот, смотрим. Сейчас посмотрим, что же будет. 3 или даже 4 коробка спичек. Подписывайтесь на мой канал. И ставьте лайки. Будет очень много интересных видео. И лайфхаки. Блин, я... Сейчас. Эй. Ну вот, вы видите, что происходит. Ну, в принципе, такой мини-костерчик. И можно... И положим сюда еще читас. Что же получится? Фу, офигеть. Вот что стало с читасом. Ёпта. Сейчас он вонять начнет. Пора делать истину. Не коробок. Давай. Мы положим еще коробок, что будет с ним. Подожгется ли он? Идем! Ладно, до свидания. Подписывайтесь на мой канал.